Сильный кашель считается одним из главных симптомов SARS-CoV-2. По словам специалистов, чтобы отличить его от кашля, который возникает на фоне обычной простуды, следует обратить внимание на несколько характерных признаков, сообщает «Экспресс». В частности, должен насторожить новый и постоянный кашель. Медики отмечают, что в этом случае он будет довольно сильным и может продолжаться больше часа. За сутки, как правило, случаются более 3 таких эпизодов. Другой отличительной особенностью кашля при COVID-19 считается его сухость. Приступы будут особенно болезненными и без отхождения мокроты. К признакам нового коронавируса также относят высокую температуру, озноб, боль в теле, горле и головную боль. Помимо этого часто встречаются диарея, потеря обоняния и аппетита. Ранее сообщалось, что китайские ученые разрабатывают новое лекарство против коронавируса на основе антител, которое может остановить пандемию COVID-19. По мнению исследователей, препарат способен не только сократить время выздоровления пациента, но и обеспечить краткосрочный иммунитет.